Дорогие коллеги, от лица Института коррекционной педагогики Российской академии образования и от себя лично разрешите вас сердечно поздравить с вашим юбилеем. Красноярская школа для детей с нарушениями слуха за 100 лет создала региональную систему помощи особым детям, глухим и слабослышащим, позднооглохшим, кохлеарно-имплантированным детям. Благодаря вашим усилиям, вашему вниманию к особым образовательным потребностям детей с нарушениями слуха у них появился уникальный шанс на построение карьеры, на построение позитивного образа своего будущего, в котором есть выбор, где работать, где учиться, с кем общаться. Это стало возможным благодаря вашему отношению к научным достижениям, к методикам, к технологиям обучения, воспитания, развития, психолого-педагогического сопровождения детей с нарушениями слуха. В рамках нашего всестороннего сотрудничества мы, как институт, убедились в высокой компетенции и квалификации специалистов школы, в неравнодушном отношении к родителям и детям, готовности учиться и учить, обучать и изучать. Именно вы каждый день своим трудом, своим вниманием каждому событию в жизни ребенка с нарушением слуха подтверждаете те слова, которые когда-то впервые произнес Всеволод Петрович Кащенко. Обучаем, изучая, изучаем, обучая. Я желаю вам развития. Очень надеюсь, если Бог предоставит такую возможность, встретиться с вами на 150-летии школы. Очень хочется, чтобы в вашей школе, в жизни каждого из вас, дорогие коллеги, в жизни каждого вашего ученика и выпускника, его родителей, все было благополучно. Я желаю вам крепкого здоровья, сил и новых творческих свершений. В свою очередь, Институт коррекционной педагогики еще раз подтверждает готовность оказывать всестороннее содействие в поддержке вашей замечательной школы. Очень жаль, что сегодня я не рядом с вами. Но поверьте, я очень хотела бы быть сейчас вместе с вами, крепко вас обнять и поблагодарить за ваш труд, за ваше дело, за ваш вклад в дело сурдопедагогики. Еще раз с праздником, дорогие коллеги!